Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. Здравствуй, YouTube. Сегодня я приготовлю люля-кебаб из куриного фарша. Одну луковицу нарезать. Сладкий красный перец также нарезать. В миксер складываем лук и перец вместе. и перемалываем. Но не в кашицу. Пусть останутся небольшие мелкие кусочки. Специи. Чабер, кориандр, перец черный, сванская соль и хлопья перца чили. Сладкая паприка. Всех специй у меня по одной чайной ложке соль по вкусу, 1 килограмм куриного фарша. Желательно брать жирную часть курицы, бедрышки или голень. Добавить перец с луком, 3 зубчика чеснока натереть на мелкой терке. Можете раздавить через пресс. Добавим все наши специи. Сладкая паприка у меня 1 столовая ложка. Мелко нарезать петрушку и добавить к остальным ингредиентам. Все хорошо перемешать. Два яйца. И еще раз хорошо перемешать. Формируем наши кебабки, выкладываем на противень. Здесь у меня соус барбекю и оливковое масло. Сверху смазать кебаб и отправить в духовку предварительно разогретую до 200 градусов. Вверх-низ на 30 минут. Ориентируйтесь, пожалуйста, по своей духовке. Тем временем один красный лук нарежем на мелкие дольки и замаринуем с небольшим количеством уксуса и оливкового масла можете применить любое растительное масло у меня уксус 6% и оставлю это минут на 30. Готовится очень быстро и легко. Получается бесподобно вкусно. Конечно, кебаб изначально и всегда готовится из баранины, но из куриного фарша он получается не менее вкусным. Попробуйте. Я надеюсь, что вам очень понравится. Если вам понравился рецепт, пожалуйста, ставьте лайк, делитесь с друзьями и подписывайтесь на мой канал. Мне будет очень приятно. Задавайте вопросы, пишите комментарии. Сверху немного лука маринованного. И, конечно, кинза. И можно наслаждаться. Всем приятного аппетита и до новых встреч.